Привет всем, ребятки! Сегодня снова решила записать влог, потому что ко мне приехали в гости, хоть какие-то события у меня происходят. Вон, можете увидеть бутылочку. Приехала кума с малой. Блин, только начала снимать влог, они убежали сразу же. Пойду вылавливать их. Боже, прическа, причуха. А я думала, я не та комната, типа, чтобы у него было курить. Блин, засвечивает. Засвечивает, ну вот я. Кума, Шикарно, подписывайтесь на мой канал Крыловна. А я смотрю, это думала, Эрни, короче, спит. Нет. Боже, причесочка у меня, конечно, Я там чуть супер-пупер. взяла. Марго, поздоровайся А со завтра зрителями. Смотри. О, Эрни тут. Я думала, он в комнате. Марго, иди сюда, смотри. Ку-ку. Кума, Марго, Эрни. Все собрались тут и махают ручкой. Помахай привет. Марго, помахай привет сюда. Ставь камеру. Помахай, покажи привет. А сколько тебе годиков? Так, короче, иди ты, мама. Стесняется. Да. Куда Что ты? там? Мне интересно, что Эрни. А кто тут? А где? Только что бегала Альфа. Да вот же. Чума? Так что вот такие делишки у нас. Отдыхаем. Так, мы Марго спать положили, поэтому тихонечко говорим. Вот, отдыхаем. Лежим. Пока все тихо, спокойно. Тревог нет. Да, кстати, тревог не было. Была в час ночи тревога и в 5 утра. Но я эти все тревоги проспала. Поэтому извините. Кума влог снимает тоже. Видишь, я красила ванну. Я забыла переезд. Сейчас Марго уснула, наверное, мы пойдем на кухню. Кума еще привезла. Что ты привезла? Домашнего вина. Кстати, вкусное домашнее. Не то, что бодяга с магазина. А именно такое домашнее. Оно сладкое такое очень. Похоже на напиток или на сок. Но не похоже. Оно типа виноград забродил. Или что? Да. Видите, там нет никакого спирта галимого. Виноград бродил, гулял и получил вино. Получилось вино. Боже, Альфа уж попрошайничает. Лишь бы только это. За что она просит? Чтоб ее приласкали, погладили, прижали, спадки легли с ним. Вот так вот любит Альфа. А мы прогуляться вышли. Кума хоть бы я поснимала. Ветер такой сильный. Тепло. Как будто бы мы это... А что мы? Забыла, что хотела сказать. Все, поехали. Ох, у нас сегодня погодка такая, так тепло. А мы в куртке вырядились. Теперь жарко, да, стало? Доченька, аккуратно только. Ты, Марго, по катушке будет делать? Ей хочется покататься. Блин, я везла коляску, у меня что-то рука левая чухается. Надеюсь, к деньгам просто это и все. Просто и все. У меня все к деньгам, все. Сегодня еще такой сон дурацкий снился. Короче, снится, что меня облепили и вписались в меня жуки. И их очень много, и они все вписались в мое тело. Короче, жесть какая-то вообще. Ребята, это просто жесть! Ветер! У нас такой ветер сильный. Нагонял беду, вот это не надо. Вечно какие-то песни негативные. Шо, нагонял беду? Реально он нагонял беду. Он нагонял позитив. Come on. Эрни, а ты тоже будешь спускаться? Ну, наверное, я откуда знаю. Ну давай, попробуй. Я просто никогда... Правда, там Марго сейчас, чтобы ты ее не сбил. Да я ее уберу сейчас. Давай, посмотри, как Эрни спускается. Эрни, давай. Давай, Эрни. Арни. Арнольд. О, ветреная тревога, нельзя. Нет, тревоги нема. Чего, мне ничего не приходит. У меня
У меня, в принципе, еще же выключен этот... интернет выключен. Интернета у меня нету сейчас на телефоне, поэтому, если что, повітряну тревогу я не почую. У меня теперь левая рука чухается, блин, не могу. Бабка. Бабки? А, может, мне куча бабок. Если сильно чешется, значит куча бабок. Логика железная. Блин, хотела по-человечески снять, не вышло. Почему я шатаюсь? Потому что на качели катаюсь. Видишь, я стихи уже слагаю. Я поэт 21 века. Я к вам пишу, чего же боли? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю вашей воле меня презрением наказать. Ой, ой, Эрни в песочнице играется. У нас такой парк, блин, классный был здесь. Куча деревьев, куча зелени, красота, лепота. Но начали какую-то стройку. Да блин, я уже кататься устала. Там какую-то стройку начали и все. Конечно, во время военных действий она прекратилась, но тем не менее они ее начали и капец. И испортили, и вырубили там всю зелень. В общем, жесть. А я люблю, когда зелени, чем больше, тем лучше. Все эти парки, деревья, очень... Ой-ой-ой! Нас сейчас снесет! Сильный ветер! Держи коляску! Офигеть, да, такой придурганный как будто. А я на качелю пошла кататься. Так все. Маргу! Маргу, привет! Привет, скажет ты всем привет! Шли большой привет! О, катальщики! Осторожно, не сбейте! О, ребенка держи! Мама твоя катается на качельке. Бач, бач. Все, никаких. Она хочет с тобой покататься. Давай, моя хорошая, идем. Ага. Фух, мы пришли домой. Наконец, так пить хотелось. Сейчас будем кушать пельмени. Жарко. Что там такие? О, боже, мне надуло всю голову. Кум, черти шо на голове. А вы не будете? Сейчас пельмешки будем кушать. Ага, подожди, зачем я рассказала об этом? Я же хотела мукбан снять отдельное видео пельменей. Марго, выходи. Выходи, гражданин. Мальгусик, там не надо лазить. О, я сзади. Короче, наверное, пора закончить влог, потому что сегодня достаточно длинный влог у меня получился. Вот, поснимали на славу. Пока закончу. Если мы надумаем снять мукбанг с пельменями, с прекрасными вкусными пельменями, тогда я его сниму и выпущу. Ой. Или давай я тут тебе Всем пока!